Так, доброе утро, дорогие друзья. Начинается у нас понедельник, новая рабочая неделя. Сейчас дождусь звук. Все, отлично, звук есть. Чат у меня перед глазами, поэтому начинаем утренний разбор. Ну, естественно, первое, с чего мы начнем, это пара евро-доллар. Для начала я, конечно, хочу рассмотреть, что у нас по паре евро-доллар по дневному таймфрейму, потому что, помните, всю неделю предыдущую я ждал, конечно, лонг, хотел, ну, если честно, среднесрочно я чуть-чуть уже набрал лонг. Это немножко не относится к интрадею, это относится к более среднесрочным позициям, поэтому данную сделку я точно здесь разбирать не буду. Меня интересует, мы с вами работаем сейчас на 15-минутном таймфрейме, основной заработок у меня идет именно с 15-минутного таймфрейма, поэтому здесь необходимо рассматривать дневку именно для того, чтобы понимать, куда плюс-минус в ближайшее время мы будем двигаться. Что мне нравится на дневке? На дневке у нас есть вот эта тень свечи, которая манипулировала предыдущим лоем, да, то есть видите, здесь это у нас что, пятница 30 июня, здесь у нас была манипуляция, мы снимаем лой и после этого делаем супер длинное откатное движение. Соответственно, мы с вами пришли в предыдущую пятницу в эту зону, сделали свип, закрылись доджи, и по сути данная формация – это формация, которая говорит о неопределенности. То есть технически отсюда мы можем пойти вниз и вверх. Соответственно, необходимо следить за манипуляцией дневного хая и дневного лоя. Вот. Что мне нравится на графике? Мне нравится на графике то, что в тот момент, когда мы пришли в первый правильный ордер-блок на дневном таймфрейме, мы делали только пересвипы. То есть вот здесь у нас еще ни разу не было закрытия свечи. Вот здесь, по-моему, мы с вами проверяли, здесь тоже не было закрытия. Да, видите? То есть все время идет пересвип. Это говорит о том, что манипулируют, выбивают всех, кто заходит в ранний лонг, поэтому сейчас наблюдаем пристально за графиком и технически пока дневной таймфрейм выглядит на поиск точки входа именно в лонг. Для того, чтобы войти в лонг по дневному графику, нам необходимо перейти на 15-минутный таймфрейм. То есть технически, да, технически 4 часа это следующий, младший таймфрейм дневного графика, но практика показывает, что 15 минут тоже очень круто работает. Что здесь нас интересует? Первое, что мне нравится, это вот эта вот большая трендовая ликвидность. То есть технически мы видим, что мы сегодня с вами подходим к этой трендовой ликвидности и будем смотреть от нее реакцию. Для того, чтобы понимать, что будет дальше по этой реакции, нам необходимо дочертить структуру. Мы с вами в пятницу, получается, разбирались, делали план на Лондон, технически получили снятие ликвидности вниз, пришли к этой нашей тени свечи. Давайте вот это уберу, чтобы лишнее почищу, чтобы у нас глаза были свежие. Так, здесь у нас IDM пока оставляю. Соответственно, если мы с вами забрали IDM, так, это нас тоже уже не интересует, нам необходимо дочертить структуру. То есть технически мы с вами забираем первый правильный откат, делаем босс. Соответственно, после босса нашего у нас есть IDM, ставим нижнюю точку. Так, и, соответственно, если у нас есть нижняя точка, нам необходимо поставить верхнюю точку. Так, почему-то у меня здесь еще опять зависло все. Да что ж такое? Нет, состояние отличное, все работает, все хорошо. Идем дальше. Так, соответственно, у нас есть верхняя точка. Это меня радует, потому что если мы сегодня в течение дня будем делать босс, извиняюсь, то, соответственно, мы можем с вами рассматривать уже направление в лонг. Это круто, и здесь уже идти всю неделю в ногу с структурой – это самое правильное движение. Я, конечно, не исключаю, что мы можем сделать пересвип двух этих хаев, потому что у нас есть большая трендовая ликвидность, снизу у нас уже ликвидности особо нет, то есть следующая наша ликвидность – это лой вот этой вот зоны. Также есть вариант, что мы можем пересвипнуть данное движение и после чего пойти дальше вверх. То есть это обычная работа с зоной IDM. Если вы не знаете, как работать, на канале есть видео про точку входа от зоны IDM. Что нас интересует на 15-минутном таймфрейме? Куда мы с вами пойдем. То есть технически у нас что есть? У нас есть первый правильный откат.
После первого правильного отката у нас был ордер-блок первый, мы его уже не отмечаем, потому что он технически тогда отработал в пятницу. Что у нас дальше? Дальше у нас наша задача посмотреть крайнюю ликвидность и крайний правильный ордер-блок. Да, здесь был пересвип, соответственно, вот наш крайний ордер-блок. И вот, так, давайте еще это уберу чуть-чуть, чтобы выше. И вот здесь вот наша крайняя экстремальная ликвидность. Соответственно, если вы будете шортить с текущих, вы будете ликвидностью. Соответственно, какой план может быть на сегодня? Мы сейчас уже забираем лондонскую, господи, извиняюсь, азиатскую ликвидность. Хочу увидеть снятие вот этих двух ликвидностей и можем получить как минимум небольшую реакцию на движение ниже, на движение к уровню 1.0868. Соответственно, по плану движение вверх, спуск немножко ниже. Если мы все-таки видим, что мы агрессивно пробиваемся вверх, то можно будет смотреть на разворотных формациях спуск ниже. Если мы делаем чок, по чоку у нас крайняя POE будет находиться вот здесь. Крайняя POE будет находиться здесь. Так, да, все верно. Зона IDM у нас пока, ну, технически ее пока нет смысла чертить, но я бы еще обратил внимание. Так, хотя вот это как бы первый правильный ордер-блок, но при этом, да, на данный момент это первый правильный ордер-блок, но технически он является ликвидностью, поэтому я его пока отмечать не буду. Для меня это будет выглядеть на данном этапе как ближайшая ликвидность. Ой, поверьте, там у блока есть имбаланс. Там есть огромный имбаланс у этого блока. Он находится... Этот имбаланс находится вот так. Если вы хотите более подробно знать про имбалансы, такие блоки, обязательно приходите на обучение. Вы очень много для себя узнаете про Smart Money. Итак, идем дальше. Соответственно, здесь мы уже подходим к зоне, снимаем данную ликвидность. Нет, еще не снимаем ликвидность. То есть делаем так, что скоро у нас будет ликвидность. Возможно, точка входа сегодня будет намного раньше, чем 9 утра. Наблюдаем за данной реакцией, а пока давайте идем дальше. То есть план по евро, пока движение, рассматриваем, что происходит сверху. Если мы понимаем какие-то разворотные формации после 15М, вот этой вот зоны, после крайней ликвидности, тогда мы начинаем рассматривать точку входа в шорт. Структура у нас пока нисходящая, соответственно, точка входа должна первоначально рассматриваться в шорт. Что у нас по золоту? По золоту у нас, так, что я вижу, по-моему, пересвип я вижу. Сейчас, секунду. Угу. Да, по золоту у нас идет пересвип. Это все убираем. То есть технически по золоту мы также находимся в нисходящем движении. Так, хай. Угу. У нас есть пересвип. То есть да, мы вроде бы забрали IDM, но поскольку мы сделали пересвип, на данный момент IDM мы просто переносим в эту зону. Также мы забрали IDM. Соответственно, у нас нижняя точка на данном этапе находится вот здесь, в данной зоне. Сейчас мы наблюдаем либо за снятием лоя, либо за снятием хая. Что нас интересует? Ну, первое место, где нам все это интересно, то есть вот у нас первое... Так. Ага, первый правильный ордер-блок у нас находился... ну технически, да, технически у нас просто первая POE. Единственное, наверное, это POE будет ликвидностью как раз, хотя данная зона очень сильна, очень интересна, отсюда можем получить реакцию, поскольку мы данной свечой снимали огромное количество ликвидности, при этом у нас есть крайняя ликвидность после этой POE. Вот, соответственно, ну и крайний наш ордер-блок, который мы еще в пятницу отмечали. То есть вот эта зона для золота. Очень интересно будет посмотреть на реакцию от этой POE, поскольку данная свеча сняла огромное количество ликвидности. После нее, ну, я не вижу правильного ордер-блока. Ну, точнее, вот наш самый первый правильный ордер-блок после этого всего большого движения. Поэтому в данном случае мы его уже митигировали. Ну и при этом он не может являться первым правильным ордер-блоком, потому что ну, он уже был митигирован IDM. Соответственно, может быть тень свечи? Нет. Ну, хотя...
Ладно, не будем гадать. Суть в том, что мы уже даже прошли это движение. Здесь мне ничего особо не нравится. Для меня это выглядит все огромной ликвидностью. И отсюда я бы точно, даже если бы пропустил сделку, сильно не расстроился, потому что здесь я не вижу, к чему, что могло снять так ликвидность, от чего можем дальше развернуться. Вот эту вот POI я вижу, она красиво снимает ликвидность предыдущей вот этой зоны, да, то есть дополнительно здесь снимает ликвидность. Она выглядит очень сильной, и это для меня первая зона, в которой я буду рассматривать точку входа в шорт. Цель по данной зоне, конечно же, у нас движение дальше ниже, но поскольку мы сделали свип и пошли выше, здесь не жадничать, обязательно фиксация перед нашим крайним ордер-блоком, поскольку отсюда уже может зарождаться восходящее движение. Если мы сделали свип, то мы никогда не шортим на пробой. Это важное правило. Здесь можно недополучить свою прибыль, закрыться, расстроиться и начать лудоманить. Идем дальше. Фунт. По фунту у нас очень все неплохо отработало. По фунту мы получили с вами, помните, мы с вами рисовали эту ликвидность. Очень интересная ликвидность была. Соответственно, мы говорили о чем? Мы забираем первую ликвидность, идеальная отработка от нашей POI. От POI получаем реакцию выше. Что нас сейчас интересует? То есть технически у нас есть, в моем понимании, дальнейшее движение. У нас есть данный ордер-блок, можно поискать точку входа данного ордер-блока. Отсюда можно искать точку входа. Он не является IDM, поскольку мы уже данной свечой сняли огромное количество ликвидности. Да, то есть так, ну да, все время. Вот это вот большое движение, оно как там, sell to buy называется у нас в некоторых формациях, то есть манипулятивное движение. После аккумуляции мы быстренько снимаем ликвидность и после чего быстренько идем выше. То есть здесь тоже все говорит немножко пока за лонг. Мы сделали свип и спокойно сейчас ищем реакции выше. Что же касается данной зоны, да, то есть очень интересно выглядит верхняя POI, мы ее митигировали, но напоминаю, что POI мы можем рассматривать до его пробоя. То есть если мы получим еще один свип, это тоже может говорить о точке входа в шорт. Соответственно, что сейчас, если вы еще не в сделке по фунту? На данном этапе нас интересует либо откат к этому блоку, либо реакция на вот эту свечу. Конечно, да, мы зажались в небольшой диапазон, хотелось бы вообще выйти уже из этого накопления, то есть у нас очень долгое накопление по фунту, получается 3 августа, сегодня 21, почти скоро месяц будем стоять в этом накоплении, то есть хочется увидеть выход из накопления. Мне нравится, что мы сняли ликвидность снизу, это говорит о том, что с большей вероятностью мы пойдем выше, поэтому в данном случае приоритет на точке входа в лонг. Вот, поскольку плюс вдобавок к снятию ликвидности снизу мы еще сделали свип предыдущего лоя, соответственно, в данном случае цена нам говорит о том, что мы хотим пойти выше. Плюс, если вы заметите, вот здесь мы рисуем трендовую ликвидность. Это очень круто, все хотят отсюда шортить, поэтому забрать вот это движение от этого блока до этого блока будет даже супер идеально. Ну и биткоин, на котором на самом деле ничего не произошло за выходные, просто спокойно провалились ниже, протестировали там нижнюю часть свечи. Если честно, ничто нам не говорит, что мы пока собираемся идти выше. Все взяли перерыв на, сколько я не смотрел, ребят, которые рассказывают про биткоин более часто и, можно сказать, называют себя суперэкспертами по биткоину. В данном случае как бы ничего такого сверхъестественного за выходные не произошло. Мы находимся в боковике. У нас была нарисована ликвидность, мы ее частично собрали. Но при этом мне очень сильно нравится то, что по биткоину у нас происходит снятие ликвидности по нижним границам. То есть технически у нас есть вот эти пересвипы, которые делает цена, непосредственно намекая нам на то, что будем собираться потихонечку в лонг. Для меня важно увидеть закрепление. Так. Ну да, по-хорошему просто хотя бы закрепление выше данной свечи для того, чтобы рассматривать спотовые сделки по биткоину. Да.
хотя бы посмотрим вот здесь, поставлю себе напоминалку, посмотреть, как работает цена. То есть технически пока мы находимся в боковике, на 4 часах просто сделали свип-пересвип, но мне нравится то, что первоначально перед тем, как мы сделали сверху пересвип, мы снизу забрали вот эту вот ликвидность. Это очень круто, это больше говорит о том, что у нас есть желание пойти выше. Но поскольку это все является внутренней свечой, на 4 часах пока нам необходимо дождаться каких-то дополнительных движений. Также давайте посмотрим, раз мы уже коснулись биткоина, я хочу посмотреть, как по линку это все будет выглядеть. Угу. Да, точно такая же штука, точно такое же накопление, но мне нравится, вот видите, работа с ликвидностью снизу. Это очень круто. Если мы работаем с ликвидностью снизу, это говорит о том, что в ближайшей перспективе мы собираемся идти выше. Так. Да, если бы мы пересвипнули хотя бы вот этот хай, то, конечно, мы могли бы уже говорить, что здесь 50 на 50. Но фактически мы не дошли до этого хая, мы заживаемся с вами в какой-то треугольник. Но мне нравится... Так, вот здесь была ликвидность снизу работа. Так, нет, эта свеча не забирает. Технически у нас вот свеча забирает всю эту ликвидность. Здесь тест. Поднимаемся выше, ну и будем с вами наблюдать. То есть по линку тоже необходимо выставить будильник немножко выше и посмотреть на реакцию цены. С какой ликвидностью конкретно будет работать у нас наша цена, с какой ликвидностью будет работать. Что у нас по евро? По евро мы пока закрылись свипом от данного блока. Ну, посмотрим, как здесь все выглядит. Но технически у нас была тень данной свечи. Вроде бы, да, мы сняли ликвидность. Посмотрим, как это будет. Для меня это, конечно, выглядит как SMT-блок. Вот, будем видеть, как дальше произойдет реакция. Так, наверное, это все, что я хотел посмотреть. Давайте сейчас я еще хочу глянуть новости, что у нас там по новостям, как мы будем торговать сегодня. Так, 9 утра у нас 2 звезды новость. Сейчас, так, 2 звезды по евро. Ну и дальше в час. Вот, в 15:50, ну хотя нет, короче, только утром в 9 утра у нас 2 звезды новости по евро. Поэтому до 9 утра может быть много чего происходить. До 9 утра, соответственно, я не буду торговать, поскольку в 9 будет новость, которая имеет возможность всколыхнуть рынок. План по евро понятен, по фунту понятен, по золоту понятен, по биткоину пока ждем дальнейшего движения. Вот, что еще? Где ты новости смотришь? Смотрю на investing.com. Вот, мне нравится на investing.com, там почему-то их, кажется, такое ощущение, что больше, да. Вот, так, посмотри, пожалуйста, USD GPU. Давайте посмотрим, 15 минут. Кстати, сегодня вечером я планирую в 19:00 провести стрим, такой же, как мы проводили в предыдущий понедельник. Так, предыдущий понедельник. Будем с ребятами из Дискорда разбирать через Skype непосредственно это я, наверное, с кем-то уже, с ребятами рисовал. Будем смотреть наши точки, структуру, рисовать структуру по каким-то парам. Если у вас есть предложение рассмотреть какие-то пары, обязательно пишите пару и старший таймфрейм, по которому мы будем это все разбирать. Что у нас по иене? Так. Для того, чтобы понимать, что у нас по структуре, нам необходимо первоначально быстренько глянуть. Немножко с вами задержусь, потому что нет смысла сидеть 40 минут, ждать, что там произойдет с Лондоном. Так, забрали ликвидность здесь. Здесь ничего нет. Здесь. Здесь у нас, получается, был босс. Соответственно, нижняя точка у нас находится по иене здесь, на 15 минутах. Здесь у нас верхняя точка. Так. Да, блин, что-то сегодня не хочет нормально мне ничего магнититься. Так, иена. Так, что мы технически сделали? Мы с вами сделали чок по иене. Соответственно, у нас есть первый правильный откат. И сейчас мы с вами находимся в... у нас был ордер-блок.
но мы его митигировали, поэтому у нас... Мгм, мгм, мгм. Ну, технически можно рассмотреть вот эту вот зону как POI, да, то есть дальше у нас была... Блин, мне, конечно, не нравится, что ниже не было работы с ликвидностью, то есть технически, если бы мы хотя бы вот здесь сделали еще пересвип, то есть да, мы вроде бы ну, но здесь структура идет в одном движении, то есть технически эту структуру можно сделать вот так, поэтому для меня немножко этот хай, он не является очень сильным, от которого мы точно пойдем разворачиваться. Мне нравится, что мы с вами уже сняли крайнюю ликвидность перед данной POI, соответственно, технически у нас сейчас есть две точки входа. Первая точка входа я бы рассмотрел, так, мы здесь митигировали, поэтому выше. Если вы перейдете на минутный таймфрейм, возможно, здесь более красивый ордер-блок где-то внутри будет. Вот, соответственно, технически, ну, мы находимся в зоне, которая говорит, что надо шортить. У нас структура шортовая, соответственно, здесь без шорта никуда. Мы сделали чок, очень сильно свалились вниз. По-моему, я здесь ничего не пропустил. Здесь у нас IDM был в данной зоне. Ну да, все правильно. Плюс здесь у нас есть какая-никакая ликвидность. Вот, так. Да, соответственно, если мы не отрабатываем вот этих зон, да, если не отрабатывают эти зоны в шорт, наша цель находится вот здесь. Если эти зоны не отрабатывают шорт, идем дальше. Крайняя POI у нас будет находиться вот здесь. То есть это крайняя POI, перед ней крайняя ликвидность. Так, крайний ордер-блок у нас находится... О, блин, слушайте, это очень крутой ордер-блок. Прям, во-первых, он снял ликвидность с предыдущего, он, по-моему, даже одной свечой именно он и снял. Да, супер. Это вообще очень сильный блок, от него прям по-любому получите реакцию, на него обязательно обращайте внимание. Вот, ну и крайняя ликвидность перед ним, она находится вот здесь, то есть технически... Так, единственное, POI ниже у нас, вот так. Ну, крайняя ликвидность и начало POI, оно в одной точке, соответственно, у нас план по евро, по доллар-иена вот такой. Если мы не получаем реакцию от данных зон в шорт, мы переворачиваемся и ищем точки входа в лонг. Перечерчиваем вот эту структуру внутреннюю, как внутреннюю на восходящую. Здесь у нас, получается, был уже первый правильный откат, соответственно, у нас пока в данном случае IDM будет находиться здесь, но когда вы перебьете хай, у вас IDM уже будет подниматься выше, это нижняя точка будет. Соответственно, отсюда будем смотреть лонги. На данном этапе меня интересует возврат выше, то есть технически мы пока находимся в этом блоке, мы должны либо пробить лой, либо пробить хай. Пока у нас нет ликвидности, нас ничего не интересует. То есть технически, если мы спускаемся вниз, если мы спустимся вниз, сделаем здесь ликвидность, после чего мы можем уже тогда до этой POI не доходить, соберем ликвидность здесь и пойдем ниже. То есть вот есть такой вариант. Есть вариант движения вот такой, либо даже с пересвипом и спуск ниже. Ну и следующий вариант, если вы проходите отсюда, закрепляетесь выше, соответственно, уже отсюда где-то на спуске надо искать точку входа в лонг хотя бы до вот так, вот order flow, хотя бы до этой точки, до нашего order flow. План по иене такой, посмотрим, как это все будет отрабатывать. Так, 23 минуты, ну давайте еще одну пару. GBP, фунт, иена, короче, да. Давайте посмотрим. Так, таймфрейм, нету. Если нет таймфрейма, рассматриваем 15 минут. Так, что у нас здесь? Хай 4.72, хай 4.68. Соответственно, вот наш хай, вот наша верхняя точка. Так, вот наш первый IDM. Соответственно, спускаемся ниже, смотрим, что у нас было дальше. Ну, вот наша нижняя точка. Ну, по иене, видимо, все будет одинаково, то есть по иене точно такая же штука. Единственное, что мы... ну мы с вами подтвердили чок, соответственно, подтвердили чок. Вот наш первый правильный откат. То есть у нас есть чок, у нас есть первый правильный откат. У нас есть первый правильный ордер-блок.
Так, вот он, правильный ордер-блок, но он перед огромной ликвидностью, поэтому ордер-блок данный может очень легко свипнуться. Данная POI она уже отрабатывала, но мы ее пробили. Что мы видим дальше? Видим дальше, то есть да, мне вот это вот не особо нравится, потому что здесь огромное количество ликвидности, экстремальная ликвидность, здесь будет манипуляция по-любому с данным ордер-блоком, то есть мы можем пройти выше, забрать, кстати, прийти вот как раз вот к этому блоку, и отсюда пойти выше. Либо вообще сделаем пересвип, очень будет аппетитный пересвип. Здесь крайний ордер-блок находится у нас в этой точке. То есть вот весь план по данной паре. Соответственно, первое, ждем реакцию на пересвип. То есть технически, да, технически у нас уже есть пересвип. Технически мы забрали какую-то структурную ликвидность, но данная точка входа не является сетапом по моей сделке. Соответственно, я бы ждал дальнейшего для себя подтверждения, либо подход к данной зоне, либо тот же сценарий, как был по иене. Так, давайте на этом тогда сегодня все. Сейчас готовимся к Лондону, к Франкфурту. Смотрим, что будет дальше. Напоминаю, что сегодня вечером разбор по структуре. Пишите сюда свои пары и указывайте свой старший таймфрейм. На этом все. Пока.